Я уже с полицией и пытаюсь найти туда доступ. Я случайно увидел свой телефон, вот сейчас люди мне помогают. Никто не стоял, я случайно, как я его увидел? И сумка женская, ребят. Я там до этого снял ролик. Wow, ich wusste nicht, wie man da runterkommt. Ich weiß es nicht. Wir müssen mal bei der... Вот я сижу в полицейском участке, ребят. Сейчас мне полиция сказала, возьмет ключи, где-то там созвонятся, проверят, что это мой телефон и вернут. Но это же не конец истории. И это не то, что я хотел. Да, телефон мне вернут, а собаку? А того, из-за кого это случилось? У меня другая проблема, более серьезная. Мне телефон не нужен, дайте мне собаку. Телефон, блин, мне серьезно телефон не нужен, мне нужна моя собака. Видите, крыса сидит? Видите, да? А вон сумка женская, видите? Видите, да? А вон мой iPhone, который меня напоили какой-то ерундой, и я на полчаса потерялся и вообще в другом месте. Как он тут оказался, я не знаю. И полиция